Здравствуйте, мои дорогие! Мой вечер у камина с вами и нумерологический прогноз на завтра, на 21 ноября 2022 год. Это будут у нас 27-е лунные сутки. И начинается период дней с огромной, сильной энергетикой. Это целая череда дней, которые будут потрясать нас своей энергией. И завтра, 21 числа, миру начнет покровительствовать трезубец. В психологии даже существует такой архетип трезубца. Это такая энергия, такая силища, которая будет просто распирать нас всех. И колбасить, трясти будет практически всех. Но разве только что те не удостоятся этого ощущения, кто уже прокачан от и до. Поэтому будьте внимательны к себе, к окружающим. Что же можно и что не нужно делать в эти дни? Усиливаем энергетику свою. Как мы это делаем? В ближайшие хотя бы пару дней старайтесь не зависать на негативе, на каких-то проблемах своих. Если не можете отпустить их, да просто махните на них рукой. Примите их такими, какие они есть. Но не получается что-то и не получается. Ну что теперь? Пусть не получается. Когда-то придет и тот момент, когда получится. Может хотеться плакать. Не сдерживайте слезы внутри себя, дайте им выплеснуться наружу. Вот в этой негативной реакции есть и свой плюс, это слезы очищения. Причем плакать нужно не на публику, театрально и так, чтобы это видели, а уединитесь и дайте возможность вот этим слезам прорваться. Пусть они уйдут из вас. И вместе с ними уйдет вот это вот ощущение тяжести, какого-то неспокойствия, то, что будоражило вас весь этот период, и станет легче. Просите у высших сил, у своих ангелов указать вам наиболее легкие, наиболее быстрые пути дороги для решения ваших проблем. Пусть все силы помогают вам, подсказывают наиболее легкий путь к реализации, к вашему предназначению, если вдруг вы еще не уверенно себя чувствуете в своей нише, если вы еще мечетесь и не знаете, куда вам направить свои стопы, как вам поменять свою судьбу, возможно, свои личные отношения. Просите, обращайтесь, и подсказка к вам придет. Тем, кто познал себя, конечно же, результаты придут быстрее, и они легче пройдут вот эти дни сложные. Но кому-то придется не так легко, как хотелось бы. Ни в коем случае эти дни нельзя никого осуждать, давать какие-то оценки, вешать ярлыки. Причем не только людям, но даже событиям. Даже если эти события касаются вас лично. Уберите вот из своего арсенала вот эти моменты от слова «совсем». Расширяйте круг общения, советуйтесь с людьми, встречайтесь с новыми людьми, и вы получите очень много подсказок, советов, даже просто увидите на примере каких-то других людей, на примере каких-то других событий, как вам нужно действовать, как вам нужно продвигаться именно вот в этой нише. И вообще внимательно отнеситесь к людям, с которыми будете сегодня общаться, особенно с теми людьми, которые вас раздражают, которые вызывают как некое неприятие, негатив. Внимательно присмотритесь, для чего они вам посланы, эти люди, в жизни. Ведь уже давно подмечено, что, как правило, нас раздражают именно те люди и те черты в людях, которые, как правило, есть в нас самих. Мы просто не приемлем эти черты, а вот в других мы их видим, в себе мы не видим эти качества. Мы все эти дни находимся в сильном потоке, в божественном потоке, но часто не замечаем этого. А вот чтобы ощутить себя в потоке, нужно быть наполненным энергией. А наполнение – это значит быть без негативных мыслей, в хорошем настроении, совершать хорошие благостные поступки, быть открытым миру, людям, помогать миру, людям. Вот это и есть поток, вот это и есть хорошая энергия, вот это и есть, все это вместе дает и хорошее настроение, и хорошие результаты. Символ сегодняшнего дня – это зеркало. Да-да, вот мы смотримся в зеркало и видим свою сущность. И надо рассмотреть свою внутреннюю сущность. Сегодня от людей можно знать, какими они вас видят со стороны. И если вам будет об этом сказано, указано, и вам что-то не понравится, не нужно обижаться. И вообще не нужно сегодня обижаться. Примите это как данное и подумайте, что это такое у вас и как от этого
избавиться, как это искоренить у себя. Проявите сегодня максимум наблюдательности, сообразительности, интуиция ваша в помощь. И в течение дня повторяйте аффирмации, повторяйте как молитву, как песню. Можете даже пропевать на любую из знакомых песенок, хоть на детскую какую-то мелодию. Но главное верить в текст этой аффирмации. Вот одна из них. В моей жизни царит порядок и гармония. И весь день эту фразу. Или такая фраза. Я открываю новые грани себя и беру ответственность за свои решения. Еще одна аффирмация. Я двигаюсь в потоке своей судьбы легко и без сомнений делаю выбор. Сегодня практика дня медитация смеха. Вот только утром проснулись и начинаете смеяться. Да-да. Если не можете это делать естественно или нет повода, начинайте практику смеха несколько натужно. Делайте это на выдохе, буквально так. Ха-ха-ха-ха. Сначала это будет получаться неестественно. Прям 2-3 минуты попытайтесь вот так посмеяться, и вот ваш натужной такой смех, он перейдет в смех естественный. Получается это у всех. Нужно только потренироваться и попробовать. Если вы не можете смеяться, вы можете притворяться, что смеетесь. Ну а если вам неудобно, вы дома не один или по каким-то обстоятельствам не получается, тогда просто ходите и улыбайтесь. И вот эта искусственно надетая улыбка, эта мимика, она добавит света и улыбки в нашу душу. Поверьте, это работает. Желаю, чтобы ваш завтрашний день проигрался прекрасно, добродушно, легко. Чтобы все состоялось, чтобы все сбылось. Пока-пока.